ученые, научные работники, хочу поздравить с наступающим Днем российской науки. 2020 год у нас прошел неплохо, несмотря на ситуацию по ковиду. Нами получены большие результаты, созданы 4 новых сорта. Это кострица безостова, пырейника, гороха посевного и пшеницы. Также разработаны 6 новых технологий, получены и депонированы, паспортизированы 3 новых штамма бактерий для закваски кисломолочных продуктов, а также опубликовано сотрудниками института 136 научных статей, 10 из которых индексируются в базе данных Web of Science. Также получено 18 патентов, из них 2 на селекционное достижение и 6 патентов на изобретение, а также на базу данных. Лаборатория ветеринарной биотехнологии под руководством Михаила Петровича Неустроева выиграли в конкурсе 200 талантов Китайской Народной Республики с проектом на 3 года по ветеринарной биотехнологии. На 2021 год у нас намечаются большие мероприятия. Это Международная научно-практическая конференция Монголии, России, Казахстана, Китая, Белоруссии у нас в Якутске. Это в октябре месяце будет. А также намечается научная экспедиция до Тикси. Но это зависит также от ситуации. Всех поздравляю с наступающим Днем российской науки. Пожелаю новых открытий, здоровья и счастья. Так, уважаемые коллеги, мы, сотрудники лаборатории кормопроизводства, поздравляем всех сотрудников, аспирантов, ветеранов, работников и работников молодежи научной среды с Днем российской науки. Так, в наши дни знания сельского хозяйства востребованы экономикой страны, формируют новые развития и новые открытия в сфере сельского хозяйства. Сельское хозяйство принято делить на 2 большие отрасли – животноводство и растениеводство. Однако это деление порой бывает достаточно условным, поскольку животноводство в значительной мере зависит от растениеводства. Таким образом, способность нашей страны, производить мясо, молоко, шерсть, шкуру и продукцию животноводства зависит от растениеводства и основательности от кормопроизводства. В лаборатории кормопроизводства основным направлением является подбор однолетних кормовых культур для производства сенажа, силоса, зеленого конвейера. Также рациональная технология адаптивно-ландшафтных систем земледелия занимается, разработка ресурсосберегающих технологий обработки почвы, также разработка и усовершенствование агротехнологических приемов по возобновлению деградированных естественных, сеянных и агрофитоцинозов. Распространение однолетних и многолетних кормовых культур. По данным нашего исследования, получено по урожайности суданской травы в этом 2020 году получено 20,5 тонн нога, по урожайности кукурузы 25 тонн нога зеленой массы, по урожайности подсолнечника 35 тонн нога. Мы исследуем не только урожайность, но и химический состав и питательность кормов. Вот. Тоже показатели очень хорошие.
этих минорайонированных сортов, которые привезены из Новосибирска. Ну вот, которые полученные разработки мы внедряем в технологию, которые применяют крестьянские хозяйства, местные тоже частники применяют себе, высевают эти культуры и получают тоже хороший урожай. По сравнению, которые раньше у нас высевали только овес с викой, как частники. И по получаемости, которые привезены, новые культуры, они по урожайности, наоборот, очень высокоурожайные и очень хорошие культуры. В этот важный день мы поздравляем всех ветеранов, сотрудников, аспирантов и ученых Днем российской науки. Желаем вам всех не останавливаться на достигнутом и разрабатывать новые новаторские идеи. Желаем всех успехов. Попадя на этот научный путь, мне посчастливилось взглянуть на все совершенно с другой призмы, с научной. Мне открылось множество доселе невиданных каких-либо вещей, явлений. В сельском хозяйстве сейчас, как никогда, требуется научное сопровождение. Сельское хозяйство – это неотрывно связано с наукой. Я изучаю якутских лошадей, их физиологические особенности, мясную продуктивность. Также пишу по этой теме диссертацию. Все говорят, что Арктика, Якутия и сельское хозяйство не могут пересечься, они не параллельны. Но я думаю, что наши труды могут положить какой-либо вопрос в этой теме. Также у нас есть проект по доместификации овцебыков. Мы думаем, что это вполне реально, что овцебыководство – это, возможно, будущее Арктики. Но также мы видим на опыте наших зарубежных коллег, что это тоже реально. Получается, якутская лошадь действительно очень много исследовано, но арктические, именно истинные якутские лошади, они вообще не представлены какими-либо исследованиями научными в данный момент. И вот их исследование очень актуально, так как использование аборигенных лошадей для улучшения и повышения генетического разнообразия, вот это вот в селекционно-племенной работе очень ценится, сейчас должно цениться. Наши местные лошади, которые в центральной Якутии, они в основном представлены помесями. Например, приленская лошадь связана с прилитием крови с орловским рысаком, а вот в Нюрбе, мегажекские, они уже с кузнецким тяжеловозом. В связи с этим, вот они уже не исконные якутские, не истинно, так как у них прилитие крови, они 100% тюбеневку на зиме не могут производить, как это делают якутские лошади на севере. Момские лошади, их совершенно не подкармливают взрослых, а у нас здесь требуется сено для подкормки где-то, получается, на 70 голов где-то 400 стогов по 300 килограммов, 1200 тонн. Генетические исследования в нашем институте как таковые полноценно не проводят, но у нас есть идеи и перспективы для этого. Мы хотим в будущем это развивать. Сейчас мы работаем с НИИ коневодства, где проводят генетическое исследование. И по своей теме диссертации по момской лошади я собираюсь туда поехать и проводить генетическое исследование по происхождению. В связи с этим я бы хотел поздравить всех с Днем российской науки. В данный момент мы работаем с оленеводческими стадами, ездим постоянно в командировки по разным районам. Усянский, Ведо-Батентальский, Аймяконский районы. В основном работаем с племенными хозяйствами, на чипирование, бонитировка, промеры берем животных, генетические материалы и работаем по породам в основном, стараемся работать. Также работаем с большими другими институтами, выпускаем совместные статьи. В последнее время, как заметили, чтобы молодые ученые были более амбициозны, ставили конкретность перед собой задачей и добивались хороших целей. И выполняли свои задачи и функции новых инноваторских, более интересных идей, чтобы облегчить производство и увеличить производительность продукции. И как раз мы для этого и должны работать
чтобы развивать науку. Уважаемые коллеги, вот приближается День науки, и это наш день ученых. И, конечно, я с радостью всех ученых и тех людей, которые занимаются наукой, и те, которые хотят заниматься наукой, наше молодое поколение, их всех вас хочу поздравить с Днем науки и пожелать всем крепкого здоровья, удачи, успехов. Этот год объявлен президентом страны годом науки и технологий. Нашей республики, глава нашей республики, присоединяясь к этому, объявил еще годом здоровья. Получается год науки, технологий и, конечно, здоровье нужно всем. Без здоровья мы все проблемы не решим. И для решения вот этих всех нас, перед нами стоящих проблем, мы должны очень серьезно решать через биотехнологию все проблемы. Удачи всем!